такой день, яркий, солнечный, я хотел бы, чтобы все студенты нашей Николаевщины приняли в подарок вот этот стадион, который построен усилиями государства, местных органов власти, в том числе и трудом студентов Национального государственного университета имени Василия Сухомлинского. Я думаю, что это достойный подарок нашим достойным детям. Это первое. Второе, я хочу сказать, что это подарок у вас будет длиться, образно говоря, работа над нашим подарком еще в 2013-2014 году. Вот за, по окончанию, скажем, стадиона вы видите еще начатое строительство школы для фехтования. И я вам гарантирую, что в 2014 году, я думаю, даже возможно в первом квартале, мы сдадим в эксплуатацию и школу фехтования. И вот уже в процессе обсуждения строительства мы посмотрели, что в свое время университет Сухомлинского раньше назывался педагогическим институтом. Я еще был такой же молодой и красивый, как и вы. Знаю, что жил я тогда и рос в Доманевке, и мы довольно сильно трепали по ручному мячу университет, педагогический институт имени. А сейчас мы дожили до того, что у нас ни одного зала в Николаеве нет для того, чтобы принять и провести соревнования. Поэтому с учетом всего, с учетом тех традиций, которые есть у нас в Николаеве, в Николаевской области, мы приняли решение, очевидно, вот там возле школы фехтования будет еще и закрытый зал с трибунами, в котором были бы возможны игровые виды спорта. Поэтому я думаю, что в 2014 году наши студенты, и в данном случае хозяева его, наш национальный университет, получат еще дополнительный подарок. Поэтому еще раз вас с праздником, счастья вам, здоровья и всего вам самого наилучшего. Спасибо.